Наше життя це стрим, стрим колетить, я не проти, наша краина наш дим, вона потребует більше турботи. Привет. Стоп, обсудим? Слава Украине. Ну, коль не шутишь, героям слава. А, то ты, ты из Израиля, ты не из России. Я из России уехал два года назад, именно из-за того, что не согласен с властью, с Путиным. Хорошо в тебе в Израиле. Можно на ты, да? Да, можно, конечно. В Израиле все говорят на ты, на вы Хорошо тебе там? Очень. Лучше, чем в России? Гораздо. А можешь какой-то плюс только конкретный сказать, сравнить с Россией? Сравнить что? Вот ну, любой, любой момент, который ты так, как серьезный плюс, там, может в медицине, может в полиции, ну вот что-то такое сказать, и им все такие, о, понятно. А медицине. Давай. Самая лучшая медицина и медицинское обслуживание в мире. Понял. А в России а, по 10 бальной шкале 10 Израиль, а Россия на каком балл какой этаж? Вряд ли наберет единицы. Понял. Второй факт. Израиль очень высокотехнологичная страна. Все, здесь настолько все компьютеризировано, что тебе. Даже к врачу ты можешь записываться по интернету и получить консультацию, поговорить с врачом. Лекарства самое лучшее в мире тоже. Да. Когда я тебе пример приведу такой: когда в Японии произошло наводнение, помнишь цунами? Да. да, да, да. Это ядерный реактор там повредился, все. Японцы отказались от э, услуг медиков из всех стран и приняли только израильтян. Угу. То есть, понимаешь, во-первых, ну, климат я уж не буду говорить, потому что у нас зимы нет, угу. только, только лето и как бы типа весна, осень. Иногда там месяц, в феврале, чуть-чуть прохладно. Но опять-таки, как прохладно? Плюс 15. Плюс 17, значит холодно. Угу. Второе, продукты питания высочайшего качества. Овощи, фрукты, разнообразие просто неимоверное. Что хочешь, вот заходишь в овощную лавку. Просто выбор, глаза разбегаются. Потом, очень положительный факт того, что неважно на какой ты работе работаешь, ты получаешь достойную зарплату. Uh -huh. То есть минимум э, практически э, самая минимальная зарплата, вот где, где люди работают, 1800 баксов. Ну, uh -huh. если переводить на доллары. Uh -huh. Понимаешь? Ты, э, человек с мозгами, с руками, здесь всегда будет и с деньгами, и с жильем, и с продуктами, и с медицинскими обслуживаниями. Ну, мы, правда, за медицинское обслуживание платим страховку ежемедку. Ну, это небольшая сумма. Угу. Но платишь страховку за страхованной твоей жизни, твое здоровье, и все остальное. Все. Угу. Автомобили все со всего мира. Р работу вам надо найти было, или вы не работаете, легко найти, если работаете? Легко. Работы очень много. Но, правда, работа разная. Те, кто приезжает, новички работают там, будем так говорить, на таких низких должностях. Но для того, чтобы какую-то потом получить работу более-менее уже квалифицированной, надо учить язык. Uh -huh. То есть, ну, язык в любой стране надо знать, иначе. Хотя русских очень много, разговариваем на русском много очень. Вот. но есть свои тонкости русские а что... русские которых вы э, слышите они в каком процентном соотношении за Россию и за Путина те что в Израиле есть есть э, 50 на 50. Неболь... нет небольшой процент есть который за Путина везде хватает знаешь почему легко объяснить они не учат местный язык иврит а смотрят российское телевидение а. потому что есть возможность в Израиле ничего не запрещено, то есть любая социальная сеть, любое телевидение, пожалуйста, смотри, все, свобода слова, свобода мнений, никто ничего не запрещает. Единственная проблема у нас это то, что нам не дают спокойно жить. Понятно. Они постоянно нас обстреливают, постоянно делают теракты, там, то, все. Ну, э, наше государство все-таки умеет бороться, защищать свой народ. Недавно, вот 2-3 дня назад, нас Иран обстрелял, выпустил. По Израилю 400 ракет, uh -huh. а куда? куда это годится? Uh -huh. Естественно, Израиль, когда начинает отвечать, они лежат, как uh -huh. поросята. Uh -huh. Понял. Yeah. Вот. Okay. Меня зовут Лазарь. Тебя как зовут? Алексей. Алексей, Леша, да? Да. Yeah. Ну, если по-русски. Я немножко мову понимаю. Я тоже сейчас учу и иврит и мову, кстати. Песни вы стример, пойду. блогер, нет? Ну, я веду ТикТок. А, ТикТок. Сейчас ТикТок? Ну, в TikTok... Нет, сейчас нет, нет. Я сейчас просто общаюсь. Сейчас а, не... вы ведете без чат-рулетки ТикТок? Да, да. То... Я, у меня... Есть свой канал ага. и на и на Ютубе. Кстати. Я, если тебе, ты в ТикТок заходишь? Я захожу. Но, но лучше скажите по буквам, я плохо вижу. Я не пойму, что вы там. Написали. А я, я напишу тебе еще. Так, ну, Скопирую. напишите, я попробую скопировать. Да. Сейчас проверю, правильно написал. Ла... Меня зовут Лазарь. Я Лазарь Соломонович. Вот у меня. Вот я отпра отправляю, смотри. Ага. Да, я скопирую. Скопируешь, посмотри. Я веду ТикТок в основном о политике, mm -hmm. про Путина рассказываю, а говорю mm -hmm. об Украине, об украинском языке, об украинской культуре и так далее. А ага. рассказываю его биографию. С и... Слава, слава богу, что вы, вы это делаете самостоятельно, вас никто не заставляет, да? Да нет, конечно. Слава ну, я... Богу, что вы этим занимаетесь, потому что я всегда спрашиваю людей, если вы нормальной позиции, нормальный человек, почему вы не ведете контрпропаганду на вот ту всякую ересь, которую делают пророссийские люди из других стран за бабки. Они там такое нам показывают. А вы, спасибо, да. вы хоть занимаетесь этими делаете. Спасибо. А я считаю своим долгом объяснять, этим извини за мой французский. И ты знаешь, мне иногда удается переубить. Uh -huh. некоторых людей, то есть я как бы вот общаюсь, в uh -huh. чат рулетки, э, потом я иногда стрим веду в ТикТоке, но я не люблю там стримить, потому что там малейшее что-то не так на неделю банят. Uh -huh. И поэтому я, но я считаю, что любой нормальный человек, во-первых, у меня контрольный вопрос есть, вот я разговариваю с россиянами, uh -huh. я говорю так, первый вопрос, чей Крым? Если начинает ездить. Второй вопрос. Ты за кого? За Россию или за Украину? Он. Да ты понимаешь, я оппозиционер. Я я не могу быть против России, потому что там я говорю. Я понял. Все. До свидания. Все. Я говорю. Давай. Я говорю. А я россиянин, угу. но я говорю за Украину. Почему? Потому что Россия напала на Украину. Угу. А мне начинают по ушам ездить, да ты понимаешь, что вот если бы мы не напали, на нас бы напали. Я говорю, на вас бы напали, если бы Украина на Россию. Во что это фантастика, я в это не верю. Я бы был за Россию. Но Россия напала на Украину, как Гитлер напал в 1941 году да. на СССР, понимаешь? Да. Весь мир помогал. Ну я имею в виду какой весь мир, цивилизованный. Америка, Британия ну, помогали кому кому на кого напали. СССР да, помогали, все, все Там логично. отправили, сейчас я вот открою, у меня тут есть э, фотографии, вот, самолеты 22 тысячи, танки 12 тысяч, грузовики 375 тысяч, пуговицы поставляли на одежду, э, продовольствие 4 миллиона тонн, понимаешь? Есть один маленький нюанс. Там, в той войне, Сталин хотел напасть первым. А да. в этой войне мы не хотели ни на кого нападать. Вот тут они, ты видишь, как они пропаганду ведут. Они вбивают, они как будто вот с ума сошли. все. Понимаешь? Угу. Очень тяжело с Россией разговаривать. Они только слышат, что э, слава Украине, они сразу ну, у них да. глаза кровью наливаются. Угу. Понимаешь? Да, да. И вот они такой я так самое главное знаешь что меня поражает что очень мало людей в россии знает что с 41 по 44 год сидел в немецком концлагере. Угу. не знают люди истории вообще спрашиваешь когда вторая мировая война началась они говорят в 41 -м. Ну, да. я а с 39 по 41 сталин гитлер помогал живым и мертвым туда гнал и уголь, нефть, да, да. сталь, там, ну, очень много помогал, понимаешь? Uh -huh. Редко земельные металлы фактически, если так по большому счету, то Гитлер и поднялся за счет Сталина. Uh -huh. Но потом узнал, что Сталин провокатор, он там, он же его обманывал Гитлера. Они, когда Гитлер вошел в Югославию, он обнаружил бумаги, где нашел документы. Подтверждающие, что Сталин мут против Германии. Собираюсь напасть. Mm -hmm. вот с этого все началось. Спрашивают а ты... в чате, спрашивают, как на вас не подействовала пропаганда. Почему она на вас не подействовала? Вот она российская. На меня не подействовала. Да. Потому что у меня есть мозги. Mm, понял. Я, я отличаю от меда. Ты понимаешь? Я, я не убеждаю людей, что лучше меда, понимаешь? Муху ты, не пере... ты муху не переубедишь, она все равно будет лететь на. понимаешь? Mm. А пчела на мед, вот и все. Как mm -hmm. не подействовала пропаганда. Пропаганда не на всех действует, но к сожалению на большинство. Mm -hmm. Понимаешь? То есть, есть люди, я же общаюсь с россиянами тоже, есть адекватные люди. Я вот недавно с молодой девушкой разговаривал из Пятигорска, mm -hmm. Девчонке 19 лет, она учится там на то ли социолога или политолога. Угу. Я с ней разговариваю, она все понимает прекрасно. Она говорит, это угу. на Украину напал зря, она говорит, я тоже говорит, за Украину. Но, говорит, не могу говорить это вслух в России, живя в России, потому что, говорит, у нас за это садят тюрьму. Угу. Понимаешь? Ну да. Вот. Сколько людей посадили? Сейчас тысячи уже политзаключенных сидят. Еще и придумали статью какую-то за дискредитацию вооруженных сил России. А что их дискредитировать? Ну да. Ты видел, что они творили в Буче, в Ирпене, да. в Хабаровске сейчас обстреливаются. Вот они 8 лет бомбили Донбасс. Угу. А я знаю, кого бомбили. Они бомбили, потому что там были вооруженные силы России. Ну да. и, и они стреляли. Так есть случаи, сами же дончане рассказывают, что я обстреливал, да нет, угу. понимаешь? Ну да. Есть, знаешь какие моменты? Даже сейчас, вот говорит, вот украинские войска находятся, ну я от грубо говорю, относительно, допустим, на севере, да? Вот стоит дом многоэтажный донецкий или там или еще там где-то прилетает ракета. И житель стоит, показывает, говорит, вот ракета прилетела, взорвала подвал. Он говорит, если бы это была украинская ракета, она бы прилетела с той стороны дома. А почему-то она прилетела с этой и врубилась в стену дома. Ты понимаешь? Uh -huh. Ну, люди же не вокруг. Они же понимают, видят. Кто-то кто не понимает, а кто-то видит. Он говорит, это российская ракета прилетела. Так ты знаешь, сколько бомб упало, они называются, как самопроизвольный сброс над Белгородом, над Курском. Они сейчас Курскую область бомбят. Там, где ВСУ стоит, но поселки Курские, там живут россияне. Ну да, пропагандисты говорят, что да, да, надо бомбить ту область, конечно. Они же но... говорят, сносить с лица земли деревни те все. А, из-за того, что там... Потому ВСУ... что там украинские войска. Да. Так там русские живут, россияне. Хотя там в Курской области. Там им, все равно, себя. им все равно. Хотя в Курской области многие себя считают украинцами. Там много украинцев. Они даже разговаривают. Ну пусть не на мове, но на суржике. Вопрос: что делать, ну, тоже из чата. Что делать человеку? А у тебя идет видео, да? Да, стрим, стрим в Ютубе. А... Что делать человеку, который нет финансов, он выехать хочет. Как ему быть? Это от россиянина вопрос. Ну, я так скажу, конечно, нужно находить какой-то выход, хотя бы собрать денег на билет и улететь. Понимаете? А потом уже, когда ты улетел из России, ты здесь без хлеба не останешься. Если, допустим, грубо говоря, например, в Израиле, ты все равно найдешь возможность и заработать, и тем более, если евреи тебе дадут гражданство. Ну а если беженец, ну тоже помогают людям, ну что делать? Без денег, конечно, полностью ты не улетишь, потому что как минимум нужно купить билет, правильно, чтобы улететь. Да. Вот. Поэтому тут надо уже как бы исходить не из того, что у тебя много денег или мало, а просто, если ты хочешь, то из России надо уезжать однозначно. Вот твоим слушателям, uh -huh. вот а если они меня слышат, я скажу так, из России нужно уезжать, потому что лучше не будет. Будет только хуже, хуже, хуже. В конце концов... Я даю, э, уверен, что Россия, в конце концов, распадется на отдельные государства. 7-8 минимум. Понимаешь, да? Угу. Поэтому, там же уже понятно, что там, посмотри, какие законы. Вот россияне, если меня слушают, какие они законы принимают. Чем э, ближе конец империи... А россияне имперцы себя считают империей. Тем законы законно. Вот то, что сейчас происходит, они принимают законы только вот что нужно запретить. У них сейчас вот возьми думу, да, запретить, запретить. запретить они принимают только запретительные законы. Все запрещено. Запретили соцсети, Facebook, Twitter, ВКонтакте, новостные Google. сайты. То есть, лишь бы россияне не знали правду. Угу. И вливают в уши вот, вот такие, как Соловьев, Скобеева, Киселев, Симоньян. Они просто врут. Еще есть вопрос про, про Крокус-Сити. Является ли это как рязанский сахар? Как вы думаете? А, как случилось в Рязани, где там хотели дом взорвать? Там, когда взрывали дома, то взрывали ФСБшники. А вот спрашивают про Крокус-Сити, делали ли это ФСБшники или что это было вообще? Ты знаешь, трудно сказать. Вот я не могу однозначно ответить на этот вопрос, но есть подозрение, что организовали... Замешивали либо организаторы, либо соорганизаторы. Да, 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 да. Я Поэтому тоже... соорганизаторы, скорее всего. Ну, у меня нет ответа точного, потому что это же надо быть было там и знать, что бро. там происходит. Но история очень мутная. Очень, очень мутная. Еще не приплели туда Украину, что типа специально их ловили аж возле границы, чтобы сказать, что это след украинский. Ну, я вижу так это. Специально, там было... да. То есть там да. было, типа, они объявляют, там было окно, они должны были пройти да, в да. Украину. А что, что у вас за граница? Такая? За границ, О, что за граница, что за война такая? Окно. У вас там окна. И ну, я, получается, будет. могу с этой стороны тоже в окно пройти или как? Да, да, да. да. Ну, странно. Выходит так. Да. Ну там, там просто... Они вот пропагандисты, они просто в наглую врут. И, и, и они же сами цитируют Геббельса и говорят, что вот Геббельс, Гебрид... они якобы цитируют в связи с тем, что творится на Украине, но они сами себя сдают. Понимаешь? То есть вот Путин выступал недавно, ну как недавно, в 19 году, по-моему, он говорит, очень типа экономические провалы, политику, очень удобно прикрывать. Ну вот и ей прикрывают. А еще, чем больше кто там говорил, или Геббельс, или кто-то другой, или Орвелс, чем больше фантастика, тем, тем лучше верят население. Да, так да что... Потому, потому что некоторые рассказывают, так смотрят. Ну я разговариваю с, вот, даже со своими родственниками. И мне говорят, ну по телевизору уже не будут врать. Я говорю, почему ты так думаешь? Именно там больше всего... Это мой будет. папа так говорил. Говорит, в газете же не будут врать. Это а же написано. Да, <laughs> да, советское да, советское да. обучение. Ну, все вернулось на круги своя. У -у -у. Мы, понимаешь, вот сейчас Россию наблюдаешь. Мы вернулись в, 30, в Сталинщину. вот Вернулись, как при Сталине. Было. Только при Сталине стреляли, а теперь сажают. Ты посмотри, какие сроки дают. Там, вышел с плакатом «Миру, мир ему!» или там нет войне, там еще что-то ему хуй... в Сроки, посмотри, какие дают за дискредитацию армии. 12, 15. Карабурза этот оппозиционер 25 лет получил. Как вы я... к ним относитесь, к оппозиционерам вот этим так званым? Потому что я не вижу оппозиции. Я, я тебе скажу, как я отношусь. Вот. Дело в том, что они считают себя оппозицией, но при этом... Они топят за Россию э, в этой войне. Да. А, а я считаю настоящими оппозиционерами. Это вот ребята, как они там, за свободу России, то есть подразделения, которые сегодня воюют против России. Потому что они воюют за освобождение России от путинского режима. Вот это да. оппозиционеры, понимаете? Да. А те, кто начинает говорить, что да я не могу топить за Украину, потому что я же россиянин. Я говорю, значит, ты такой же как те. Да, ты не воюешь в окопах, но ты поддерживаешь своими вот этими объяснениями, что я должен топить за Россию, победить должна Россия. Я говорю, ну если Россия должна победить, значит, победит Путин. Значит, ты еще за Путина? Нет, я против Путина. Я говорю, так а отчет тогда говорю, что Россия должна победить. Какой ты оппозиционер? Ты не позиционер, ты приспособление. Понимаешь? Вот о чем речь. Как, как они вас видят, россияне, под российским флагом? Они не понимают, что вы. Или вы сразу говорите: я из Израиля, мы будем с тобой общаться, как? Я не понял, кто меня видит. В рулетке вы общаетесь с россиянином. Он вас видит под российским флагом, и вы будь бы из России. Или вы представляете, Нет. что вы из Израиля? Из Израиля почему? А. Сразу захожу, россиянин видит, что я из Израиля. А, нет, вас показывает Израиль, да. Значок Израиля. Израиль, да. Израиль, конечно. По случайно мне попали. Да. Понял. Окей. Вот такая. Ну, спасибо вам большое. Было всем интересно. Тут чат. Просто вас э, респектует вам. Спасибо большое. Всем привет. Слава Украине. Героям слава! Наше життя це стрім, наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм, в нашій великій сім'ї.